По-по. Давай, пошел. Я не бэтловый МС. Тихо! Ну, раз так, то придется на тебя, дружок, надеть дурака колпак. Решил послушать твои треки. Блин, я ни хера не понял. Тогда ко мне пришла идея надеть наушники на попу. Тогда я понял, что треки Фонта можно слушать только через жопу. Я признаюсь, у меня украинские корни. Я готов бэтлить с тобой за футболку, не ссы. Но что делаешь ты? Ты бэтлишь со мной за трусы! Вернемся к трекам. Послушав это, я понял, что уж и да, по сравнению с тобой по колено. Ты скажешь, бред это. Фонд в своем стиле первый. Прости, но никто не оценит. Убогий хуйня. Стой, я не расист. Это Стефан докажет. Хотя это не так важно, как твоя большая скважина. Походу там побывал каждый. Ну а судя по трекам, Кэмерон даже. Стой, я выше того, чтобы шутить про письки и попы. Я даже без матом бахнусь. Надеюсь, ты услышал, понял. Блять. Громче, я у тебя ботинки громче. Блять! Это батл. Тут хрустят костями и ставят точки на «ты». Кстати, мама, у меня для тебя подарок. Сейчас. Мыло. Подними. Слово. Окей! Первое слово. Блин, помолчите, пожалуйста. Ну ты тоже можешь сказать. Нахуй заткнитесь. Там банан для тебя. Мне тоже для тебя. Фонд! Первое слово! Вы за него не крикнули еще, надо, чтобы... Окей. Да. Стук, Паша! Я начинаю. Мой план был остаться собой, залечь в подполье, но не стать одним из клонов, как ты, овечка Доли. Ты еле вечно поришь с видом, будто гречу колешь. И сольешь себя сам своей же речью колешь. Твой хип-хоп это мясо только для тех, кто овощ мозгом. Пиздец уже перед тобой, так что звать на помощь поздно. Да и вообще, как так можно? Ты кинул вызов на батл, но твой вызов оказался ложным. Изначально мой текст был напичкан пошлостями о том, как твоя мать, но это не тот батл, где за них шумят, блядь. Или пошумят, блядь. Поэтому скажу так. Твоя мама классная женщина. Ведь даже она считает, что нужно сжечь тебя, чтобы ей Чтоб ей перестало быть стыдно за сына, похожего с виду так сильно на свина, с умом, что поместится даже в маслину, ведь его ежедневно мажут токсины. Когда ее майка веет криминальным духом Готэма. Когда читаешь ты, начинает вонять чем-то анальным, тухлым и потом. Мой став это очень сумасшествие. Ты не сможешь так же будь даже в сумме 6 тебя. Ведь я делаю металл, D&B, дабстеп. Ты делаешь как Таха, не лучше. Я-то уж точно нечувствительный эстет, но твои песни как будто дерьма наложили мне в уши. Изгоняющие дьявола всюду ходят и следят за мной они. Значит, из меня точно что-то выйдет. Осталось лишь покончить с запоями. У тебя же все хуже. Ты пишешь музыку, тужишься. Ты пишешь тексты, тужишься. Но оставляешь после себя лишь санную лужицу. Тебе не хватает мужества признаться то, что ты необычный пацак. Ведь на тебя даже готы тычут пальцами. Ты делаешь душевную лирику. Но как бы ты ни пытался, от нее даже Эмма начинает смеяться. Выступление Паши Стука — это инкогнито для всей хип-хоп нации, ведь когда он выходит на сцену, в клубе начинается экстренная эвакуация. Паша с детства мечтал стать гением, как злодей из комиксов, но стал лишь ходячим пособием всех человеческих комплексов. Слово. Это было первое слово. Паша Стук, второе слово. Блядь, твой текст больше, чем у меня утырок. Кстати, я понимаю, просто у меня 2 губы, у тебя 4. Ты забыл сказать, что я рыжий. Ну, я думаю, ты это понял. А знаешь, что это значит? Значит, что я трахнул Гермиону! Это кто? Я не знаю, кто это. Все, тише. Тише, пожалуйста. Тише, пожалуйста. Тише, пожалуйста. Ты не гори.
на твой охуеннейший текст я тебе отвечу, как в индийском кино песни. Почему же фон сидит на слове в луже, может он кому-то нужен? Почему? Я не знаю почему, Всё. но... Да, не важно, забей. Послушав твой текст, и так минут, наверное, на 20, там, в Краснодаре, X-Type. Какой там X-Type? Лодос перестал улыбаться! Нет. Я стук. Я стук в твою голову. Жаль, что твоя башня сделана из олова. Я почти убираю вас, месье Железный Жбан. Вам неприятно, ведь мой член прикоснулся к вашим устам. Сейчас. Я забыл текст. Паша Стук поддержит! Помнил? Нет. Пидор ответ. Ладно. Все тише, пожалуйста. Неужели ты навалил в штаны кирпичи? Стой, не кричи. Извини за этот шиш. Ладно, подведем итоги батла. Ты испугался? Почти да. Ты обосрался? Ну, факт. И после батла ты почти остался в лузерах, ман. Ладно, теперь серьезные строчки на самом деле. Ну давай. Да. Я понимаю, возможно, ты нормальный парень. Я на самом деле на многом на тебя не поделать свою пушку направил. Но это батл, я уже говорил здесь, костями хрустят. И это не место для таких, как этот парень, ребят. Слово. Паша Стук! Паша Стук! Тишину! Что такое? Словесная баталия без бита и без нот. Я тут как в беге Усейн Болт, а ты как будто без ног, и ты мне неприятен, потому что я гомофоб. А я тебе неприятен, потому что ты антифон, выглядишь так, как будто ты сейчас реально вмазан. Соберешься позднее, чем 1000-детальный пазл. После батла у каждого из нас будет своя маза. Я приму ванну, ты примешь ванус. Паша Стук, за мамоёбство всем дал бы в ёбло. Паша Стук, обладатель коричневых волос и прически долбоёба. Паша Стук, ебаный пастух, предпочитает фастфуд, блядь, читает фу. Настолько гуф, что уже не стук, а стук. Поддержи! Фон! Надеюсь на что-то, ты то ли мечтанул, то ли попутал. Ведь твоя победа это нереально, как 15-дюймовый член у лилипута. Я могу выдавать рифмы и попутно жевать банан. И даже так я сочетаю лучше, чем ты. Банана опять. Это поставщик бананов. Все к нему. Так, на чем остановился? За бананом. Поддержим. Банан. Не подъебывай. От нечего делать, показал пидовкам твою фотку, и все как одна, они сказали водка. О боже, какой мужчина. Я хочу, как у него лосины, я хочу, как у него кофточку, и точка, и точка. Всем называть тебя МС? Так это же бред, от твоего словесного потока в сон клонит даже преподов. Быть со мной в паре еще дебильнее, чем с Хайдом. Кстати, я Сережа, привет. И мне так все похуй, как будто я Чак Норрис в индийском боевике. Нам с тобой нет смысла дальше спорить. Я ничего не придумал, твой текст это фальшь истории. И напоследок лови заключительный панч в лоб. По жести ты Спанч Боб. Я же как Слипкнот, поэтому ты слип, лох.